Миомы и узлы образовываются всегда, все идет по одному и тому же принципу. Обычно это выглядит следующим образом. В момент того, когда человек переживает, у него происходит стресс. Стресс всегда влияет на щитовидную железу, паращитовидную железу. Щитовидная и паращитовидная железа, они между собой не связаны. Паращитовидная железа, она отвечает за метаболизм кальция в организме. Кальций отвечает за сокращение сердца. Поэтому в случае, если у человека стресс, у него исчезает кальций, так как паращитовидная железа начинает хуже работать. При этом электролит кальция уменьшается в крови, за счет этого сердце получает ишемическую болезнь или сердечную недостаточность, не смыкается аорта сердечная, начинает происходить появление, вернее, пролапса, появляется паническая атака или депрессивный эпизод, который в дальнейшем можно лечить только за счет того, что мы увеличиваем или даем человеку увеличенное количество кальция. Вы знаете, что в большинстве своем вот такие послеинфекционные осложнения, которые появляются у людей, которые перенесли модное заболевание, и появляются после этого панические атаки, их можно купировать просто введением в рацион питания больного достаточное количество кальций содержащих продуктов питания. Это может быть там большее количество творога. Ну, здесь один минус есть. Дело в том, что кальций может усваиваться, а может и не усваиваться. Так вот, очень часто кальций не усваивается в случае, если не хватает витамина D3. Именно поэтому я часто говорю, хотите, чтобы у вас не было панических атак, хотите, чтобы у вас было более-менее ровное настроение, начинайте принимать кальций в виде, допустим, цитрата кальция. В нашей компании называется цитрокальцимин. Есть еще препарат кальций, магний, цинк. И кальций, магний тоже отдельно есть. И применяйте вместе с витамином D3. Это улучшит метаболизм паращитовидной железы, увеличит количество кальция в крови, приведет сердце к тому, чтобы сердце правильно сокращалось. В общем-то, приведет в дальнейшем к тому, чтобы вот таких тяжелых состояний панических атак больше не наблюдалось. Далее, это все приводит к тому, что щитовидная железа начинает работать в нагрузке, так как аутоиммунный тиреоидит обычно происходит на фоне иммунной депрессии. То есть у человека снижение иммунитета привело к тому, что щитовидная железа начинает работать более усиленно. И ей не хватает йода, также она реагирует на иммунитет и так далее. Это все в комплексе контролируется гипофизом и гипоталамусом. И контролируется одновременно любое изменение щитовидной и паращитовидной железы приводит к изменению деятельности абсолютно всех желез внутренней секреции. Именно поэтому, если есть проблема стресс создает проблемы щитовидной железы. Если здесь справляется, то создает проблему поджелудочной железы. Если там справляется, создает проблему яичников и надпочечников. Также надпочечники, в случае, если женщина стрессует, в случае, если у женщины недостаточность жиров в рационе питания, у нее там бессонница или она мало спит, это все приводит к тому, что выделяется кортизол. Данный гормон кортизол, он должен превратиться в гидрокортизон, а он не превращается из-за стресса. Становится гормоном адреналина, становится гормоном стресса, и в дальнейшем у такой женщины появляется недостаточность прогестерона и эстрадиола, обычно прогестерона, что приводит к появлению опухолевидных новообразований, то бишь миом, проблемы эндометрия, то есть не отслаивается эндометрий, не выходит во время менструации, и это все приводит к появлению изменения самого эндометрия, к появлению миом, к появлению заболеваний матки, заболеваний яичников и так далее.